Здорово, народ! Высрали новый трейлер Mortal Kombat 1, официальный Megan Fox Becomes Nitara трейлер. В комментариях писали, что подтвердили Нитару, но то, что Megan Fox это Нитара, было неожиданно. Погнали. Это первый трейлер, в котором Саб-Зиро и Скорпион лезут в Линквей. Ну вот Меган Фокс. Какого хрена здесь делает Нитара в шлеме мифического рассвета из Обливиона? Она тоже вступила в Линквей? И как Гаргулья сидит на стенах охраняет? I am Megan Fox, and I'm voicing Nitara. Обман от разработчиков. Написано Меган Фокс это Нитара, а на самом деле она ее только озвучивает. Какого хрена она в розовом сидит? В Mortal Kombat 1 рейтинг 3+, только для девочек? She's evil, but she's also good. Сиськи показывают, это плюс. Save her people. But I really like her. She's a vampire, which obviously resonates. Ей тоже написали какую-то херню, как Батисте. Сидят, ржут с этого говна. It's for whatever reason. It's cool to be in the game, you know, because I'm not really just voicing it. It'll be like she's kind of me. Круто быть в игре, она как часть ее. А у Буна не хватило бабла, чтобы взять лицо Меган Фокс для Нитары. Говно. Нитара сражается против Ашеры. Кто за добро, кто на стороне зла. The sessions, it does force me to like tap into areas of myself that I'm not comfortable. Нитара во время комбинации находится в воздухе. Еще одна аура, которая усиливает что-то. Дайв-кик. Хана говно. What did you do with Jen's body? Poor Kung Lao. What did you do with Jen's body? Кто такой Джен? You'll never see her again. Mortal Kombat, it's just... Her again? Кто такая Джен? Хрен знает, это... Чё, новая арена? Нитара и Сарина. It's one of those staples, it's been around since gaming has been around. Вытерла губы. Она умеет летать, наверное, как Синдел. Кусок говна. One of the greatest shit of all time. Mortal Kombat 1. Короче, полная хрень. Меган Фокс только озвучивает Нитару. И на этом все. Геймплея почти не показали. Поэтому об этом нечего сказать. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки. Подписывайтесь на канал. И всем до скорых встреч. Всем пока.